Всем привет! Записываю это видео уже из Варшавы. Я вернулась домой. Как вы знаете, я неделю была в Украине, посетила 3 лагеря для военнопленных, разговаривала с пленными из Республики Саха. Практически все они жители улусов республики, в основном все Саха. Только 2 из них, один был Ленский, из Ленска, молодой человек, чистый русский, и второй был, не помню уже из какого улуса, он метис, да, сахаляр, мама у него саха, папа у него, в общем, русский. Если вы помните, он числился без вести пропавшим, это Пуляевский у него фамилия. Вот, сейчас он находится в лагере для военнопленных. У него очень серьезные ранения. У него ранения серьезные рук обеих. И проблема у него, значит, с ногой. У него, по-моему, там порванные сухожилия. Вот, он очень сильно хромает, ему нужна медицинская помощь. Вот, хочу сказать, что все саха, с которыми я поговорила, работают на территории колоний, да, исправительных. Вот, в этих колониях исправительных находятся только военнопленные, они переделаны из колонии для осужденных в колонии для военнопленных. В общем, они все работают на пробках, да, так называемых. Один из военнопленных очень в тяжелом положении находится, физическом. У него инвалидность, но он инвалид, да, самостоятельно передвигаться он не может. Вот. Есть очень молодые люди, 26 лет молодому человеку, он, кстати, тоже был у нас в телеграм-канале. Вот. Один молодой человек 2 раза, значит, был контуженный. Вот, поэтому речь его тоже не очень связанная, и поведение тоже не очень такое стабильное, скажем так, да. У всех у них наблюдается ПТСР, посттравматический синдром. И, конечно же, судьба каждого из них неизвестна. Я вам хочу сказать о том, что пленных из Республики Саха практически не обменивают. Вот. Сами пленные говорят о том, что забирают пожилых, забирают уголовников, да, тех, кто пошел на войну из колоний российских. Вот. И забирают, конечно же, чеченцев. Вот. Разговоры с ними для меня давались, конечно, очень тяжело. Очень было тяжело, очень было на все это посмотреть печально. Вот. Многие из них, конечно, сами не понимают, что они сделали и почему они оказались в такой ситуации. Есть те, кто говорит о том, что на самом деле, да, Россия занимается денацификацией Украины. Вот. Но таких, конечно, по-моему, там всего один человек был такой, который говорил, что Россия моя родина, и я буду за нее, значит, если мне еще раз придет повестка, если я окажусь дома, и мне еще раз придет повестка, да, я поеду опять. Я не буду скрываться, я не буду бегать. В общем, с такими людьми, конечно, очень сложно говорить, но если говорить о Саха конкретно, да, меня порадовал тот факт, что вообще каждый из них понимает, что Саха, Республика Саха должна обрести независимость. Каждый из них понимает, что Москва занимается грабежом нашей республики. И каждый из них понимает, что он мог бы жить лучше и вообще не воевать, если бы мы были независимым государством. И я хочу сказать о том, что все эти люди
вина, да, за то, что все эти люди попали в Украину, вина за то, что огромное количество людей из Республики Саха лежит в полях украинских и не эвакуируется, и не доставляется домой. Вся эта вина лежит на нашем правительстве Республики Саха, не на Путине, не на там российском народе, да, который, не на россиянах, которые там живут припеваючи в своих Санкт-Петербургах там и в Москвах, да. Конкретно вина лежит на правительстве Республики Саха и на Айсене Николаеве. Я так понимаю, что Айсен Николаев палец о палец не ударил, да, для того, чтобы этих людей вернуть. Он не делает вообще абсолютно ничего. Эти люди не знают, когда они вернутся домой. Они не могут связываться со своими родными. Эти люди они не могут писать даже письма, не говоря уже о том, что им необходима медицинская помощь. Украина ее в таком объеме, практически каждый военнопленный является раненым, да, носит в себе осколки, по меньшей мере, да. Украина не может им оказывать настолько обширную медицинскую помощь. Вот. И в том, что они находятся в таком положении, виноват конкретно, лично Айсен Николаев. Ну, конечно, осадок после всего того, что я увидела в лагерях для военнопленных, у меня очень такой тяжелый, очень тяжелый. Очень жаль тех обычных работяг, которые поддались пропаганде и заключили контракт. Или не поддались пропаганде, но пожертвовали буквально своей жизнью для того, чтобы их родственников, их младших братьев не забирали на войну. Есть такой случай. Вот, об этом конкретно будет снято отдельное видео. Оно уже снято, будет смонтировано отдельное видео. Вот. Вот такие у меня, значит, сегодня новости для вас.